Один из лидеров банковской системы Молдовы, Молдинкомбанк, отметил 55 лет со дня основания и провел розыгрыш призов промо-компании «Получи деньги, выиграй автомобиль». По такому случаю Молдинкомбанк организовал увлекательную шоу-программу с участием популярных актеров Национального театра Михая Минеску, артиста Ионела Истрати, а специальным гостем праздника стала группа «Здобщиздуб». Это исключительное событие демонстрирует зрелость, престиж и ценности одного из первых финансовых институтов Республики Молдова. В связи с этим прекрасным юбилеем хотел бы пожелать клиентам, сотрудникам, акционерам и партнерам нашего банка новых достижений, процветания, а также дальнейшего успеха сквозь поколения. В этот праздничный день Молдинкомбанк наградил победителей промо-компании «Открой депозит, выиграй автомобиль». Самые везучие получили денежные премии в 900 леев, 5000 и 10 тысяч леев. А победительнице розыгрыша по депозитам вручили главный приз – автомобиль. Никогда не надеялась ни на что подобное, никогда ни в чем не участвовала. Мы не думали, что вообще не верили, что такое возможно. Клиенты, которые осуществляли денежные переводы в рамках промо-компании «Получи деньги, выиграй автомобиль», стали участниками розыгрыша ценных призов – фотоаппаратов, видеокамер, телевизоров и велосипедов. А самые активные из них с наибольшим количеством денежных переводов получили ноутбуки. Самый же удачливый клиент по денежным переводам выиграл автомобиль, во что долго не мог поверить. Дом цапи, Клиенты Молдинкомбанк высоко оценили качество предоставляемых финансовых услуг. Сегодня лишний раз мы убедились, что это надежный банк, и мы хотим пожелать ему еще очень много-много лет, денег много, клиентов хороших. Молдинкомбанк утвердился как один из самых важных и стабильных в республике. На сегодняшний день в банке работают более 1000 сотрудников высокой квалификации, а 116 подразделений по всей стране обслуживают более 300 тысяч клиентов. В этом году авторитетный американский журнал Global Finance назвал Молдинкомбанк самым лучшим банком Молдовы.